Чем могу служить? Я побывал на Ундвике, и вот что я нашел. Уколи меня, сучок. С виду как настоящие. Они и есть настоящие. Посмотри на орнамент. Как ты их раздобыл? Было нелегко. Поэтому я рассчитываю на скидку. На доспехи, которые вы для меня сделаете. Гарман Айб Грёникан, генерал-лейтенант 2-й конной армии. Приветствуем в наших скромных чертогах. Это честь принимать такую знаменитость. Я слышал, вы, господин генерал, большой знаток всего, что касается доспехов. Верно. А тебе говорят, что ты мастер. О, вы слишком добры. Мне нужны тяжелые доспехи, способные выдержать бронебойные снаряды. Снаряды? Арбалетные болты, значит. Будет тяжело. Тут нужен особый сплав, закалка. С новыми инструментами мы справимся. Разводи огонь, я займусь остальным. Наглые у тебя работники. Видите ли, господин генерал, сейчас тяжело найти хорошего помощника. Прошу вас, пройдемте внутрь, обсудим детали. Вечно одно и то же. Хватит уже с меня. Хватит чего? Того, что все относятся ко мне как к пустому месту. А на самом деле доспех для Нильфгаарца, которому Фергус так мастерски лижет задницу, буду делать я. Кстати, твой панцирь тоже. А чем тогда занимается Фергус? Кует подковы, гвозди. К остальному я его не подпускаю. Он даже простую заклепку может испортить. Но когда ходит до расчетов, то мастером зовут его. Кто поверит, что человек, тем более женщина, может быть хорошим оружейником? А краснолюд-кузнец — другое дело. Если все на самом деле так, почему ты не скажешь об этом открыто? Я как раз собираюсь. Пусть Фергус сам делает доспех для Нильфгаарца, а я сделаю второй. Потом посмотрим, какой лучше. Только вот есть одна вещь, которую я достать не смогу. Ты не поможешь? Смотря что нужно. В конце работы доспех закаляют. Обычно для этого используют масло. А я хочу использовать кислоту. Кикиморы и архигрифоны плюют кислотой. Архигрифоны? В смысле, драконьи грифоны. Пару дней назад бароновы люди рассказывали, что такой объявился к северу от Вронец. Говорят, он убил нескольких человек. Надо думать, на него и так есть заказ, так что... Убью его, поймаю 2 зайцев. Принеси мне кислоту, и я докажу, что я лучше Фергуса. И я смогу сделать для тебя такие латы, каких не сделает никто другой. Чтобы хоть мой старик не сидел все время в корчме. Шевелись, плотва!
Такой герой, да? От этого осталась только рука. У архигрифона был сытный ужин. А здесь он закончил пировать и направился на открытое место, чтобы взлететь. А здесь он закончил пировать и направился на открытое место, чтобы взлететь. Пошла. А слышал? Нильфы в деревне коновалом. Но! Пнуть тебя в гузно. Последний раз спрашиваю. Эй, белоголовый! Добро. Давай монету. Режь. У вас в руках такое ремесло, что мне Бледный ничего ты, дать. как говно овсяное. Ну, что такое, седой? Хвороба какая меня пробрала. Ты вернулся. И как? Достал кислоту? Да, только осторожней. Она очень едкая. Знаю. Там, откуда я родом, она обожгла многих. Доспех уже готов. Остался последний штрих. А потом посмотрим, кто лучше. Фергус или я. Геральт, я закончила. Выглядит очень профессионально. Милости прошу, господин генерал. Доспех уже ждет. Скажу, не хвастая, вышло вполне достойно. Топорная работа. Надеюсь, внешний вид не отражает качества. Господин генерал,
Извольте взглянуть на мой доспех. Что все это значит? Генерал, мастер-оружейник Иоанна, а не Фергус. И в доказательство она выковала эти доспехи. Иоанна, что ты творишь? Во имя богов! Все-таки Тимерия дикий край. У нас такое своеволие подчиненных недопустимо. Если позволите, господин генерал. Я состою у Фергуса в подмастерьях только для виду. Мы так договорились. Никто же не поверит, что женщина может быть лучшим оружейником, чем краснолюд. Ты права, я не верю. Но раз ты столь уверена в своих способностях, мы устроим испытание. Без манекенов, по-настоящему. О, какая толпа! Эй ты, наденешь этот доспех? Я? Да я ж коня подковать. Это был приказ, а не просьба. Господин генерал, я выковала этот доспех для мужчины. Он не сядет на меня. Тогда найди, на кого сядет. Геральт, ты поможешь? Ладно, будь что будет. Надеюсь, я об этом не пожалею. Надевайте латы, оба. Я буду ждать снаружи. Мать твою, а я-то пришел коня подковать. Значит, этот панцирь должен защитить от арбалетного болта? Заплатите ему за ущерб. Теперь посмотрим, чего стоит второй доспех. Живой? Я-то оклемаюсь, а вот доспехи эти дрянь. Встань! Я хочу осмотреть доспех. Ни вмятины. Меня тяжело удивить, но должен признать, тебе это удалось. Куда пошел? С этого дня кузница принадлежит мастерице Иоанне. Она также будет выполнять все заказы для Нильфгаардской армии. Это ясно? Куда уж яснее. Вот плата за доспех. Я пришлю за ним кого-нибудь. Ладно, пойду, пожалуй. Соберу только вещи, да и исчезну с глаз долой. Погоди, Фергус. Не обязательно вот так вот расставаться. Ты был хорошим помощником. Мы могли бы работать как прежде, только теперь уже без вранья. Факт. Сработались мы неплохо. Ну так беги, разводи огонь под горном. У нас новый клиент, и ему нужен ведьмачий доспех. Признайся, ты ведь не верил, что доспех выдержит. Я верю в виртуозное мастерство, потому что сам к нему стремлюсь. Если бы ты не знала, что делать, то не просила бы легендарные инструменты и кислоту архигрифона. Спасибо за доверие. Твой панцирь будет готов через несколько дней. Давай я помогу тебе. Геральт, рада тебя видеть. Нужно что-нибудь? Мне нужен ведьмачий доспех. Бывай. Вы, ведьмак, нам должно быть с небес посланы. Хочешь посмотреть наш... Слышал, у вас были неприятности с Грифоном. Это мягко, сука, сказано. Он убил нескольких солдат к северу от Вронец. Люди пошли жаловаться к барону, и уж так причитали,
что тот даже награду положил тому, кто Грифона убьет. Очень кстати, мне пара крон пригодится. Однако... Ведьмак есть ведьмак. Вот честная плата за честную работу. Ну... Хамство! Всюду хамство! Ну, скажу, все скажу. Может, какого мужичка бутаками засечем? Хоть развлечем. Геральт, Мне нужен ведьмачий доспех. Бывай. Ты белоголовый. Думаешь, в 2 меча выстоишь против 40? Так это и есть тот ведьмак страшный. Пам-парам! Чтобы их всех дикая охота забрала. Может, какого мужичка? Бутаками засечем. Хоть развлечемся. С удовольствием. Расколдовать Уму было нелегко, но это удалось благодаря общим усилиям Йеннифер и всех ведьмаков. Оказалось, что самый отвратительный человек на свете — это вовсе не человек, а тот самый эльфский чародей, который сопровождал Цири во время ее бегства от дикой охоты. А Валак, под этим именем он был известен нашим героям, сообщил Геральту, что Цири находится в убежище на острове Туманов. Насхан Асгвин. Нэнтемир Даэтрен. Насхан Асгвин. Император. Ведьмак, что тебя привело? Я узнал, где Цири. Наконец-то. Я уже начал думать, не зря ли я обратился к тебе. Привези ее немедленно.
Ее преследует дикая охота. Цири будет в безопасности только в Каэр-Морхене. Это не предложение, а приказ. Я сумею защитить собственную дочь. Если бы речь шла об обычных врагах, без сомнения. Но дикая охота совсем другое дело. Если дать им бой здесь, мы поставим под удар всю Визиму. Сотни невинных душ. Вокруг Каэр-Морхена никто не живет. Да и твоим войскам будет свободнее. Согласен. Я пошлю с тобой Харуфь. Но с одним условием. Командовать будет генерал Ваорхис. Я не могу на это согласиться. А я не отдам войска под командование ведьмака. В таком случае, думаю, мы не придем к согласию. Прости, что занял твое время. Приведи мне Цири. Да, если она согласится. Гвинхар, Твеглат-Ивен, Эссеахаен Ватгернгера. Расколдовать Уму было нелегко, но это удалось благодаря общим усилиям Йеннифер и всех ведьмаков. Оказалось, что самый отвратительный человек на свете — это вовсе не человек, а тот самый эльфский чародей, который сопровождал Цири во время ее бегства от дикой охоты. А Валак, под этим именем он был известен нашим героям, сообщил Геральту, что Цири находится в убежище на острове Туманов. Воистину, медвежью услугу оказалось Моей маленькой Морган завтра. Такими клиночками можно разве что Для друзей у нас есть сердце, а для врагов я за тобой слежу. Помни об этом. Отец бьет черт. Скажу тебе, Геральт, после того, как вы с Хьялмаром одолели ледяного великана, ты для меня один из нас. Я похож на жителя Скеллиги? У тебя сердце Анкрайта. Твоя дочь — первая женщина на троне Скеллиги. Керрис будет хорошей королевой. Она знает, чего хочет. И чего она хочет? Объединить все кланы Скеллиги. Трудная эта задача, еще никому это не удавалось. Но Керрис девка упрямая. Серьезные планы. Думаешь, у нее получится? У нее есть могущественный союзник. Крах Анкрайт. Есть новости о резне в Каэр-Трольде? Благодаря тебе и Керрис мы знаем, кто за этим стоял. Для меня этого довольно. Ты не пробовал изловить берсерков? Они были лишь орудием. Я предпочитаю отрубить руку, которая сжимает меч, а не портить сталь. А что нового на Скеллиге? Последнее время у островов все больше кораблей с солнцем на парусах. Мы не взяли никого из их команды. Но только глупец не понял бы, что они к чему-то готовятся. Это нелегко, но я должен попросить тебя об одолжении. Говори, друг. Я знаю, где Цири. Но знаю также, что когда я до нее доберусь, дикая охота тотчас об этом узнает.
Они придут за нами, и мы должны будем ответить на их удар. Я могу на тебя рассчитывать? Сперва черные, теперь призраки. Ну что поделаешь. Приводи Цири сюда, и мы дадим им бой. А что с нильфгаарцами? Последнее время у островов все больше кораблей с солнцем на парусах. Мы не взяли никого из их команды. Но только глупец не понял бы, что они к чему-то готовятся. Но не бойся. Мы прогоним и черных, и дикую охоту. Зажарим 2 кабанов на одном огне. В Каэр-Трольде Цири будет в безопасности. Я не могу рисковать твоими людьми. Местом битвы станет Каэр-Морхен. Каэр-Морхен в сотнях миль отсюда. На то, чтобы перебросить туда войска, уйдут недели. Да и оставить острова беззащитными перед Нильфгардом... Геральт, прости, я не могу этого сделать. Понимаю. В таком случае не буду отнимать у тебя время. Прощай. Постой! Я не оставлю тебя совсем без помощи. Пойдем со мной. Прекрасная работа. У тебя талантливый кузнец. Не у меня, а у короля Эрланда Анкрайта. У Эрланда каменного кулака, то есть это клинок зимы? Я думал, его не существует. Он выкован в Махакаме, закален в огне дракона. Принадлежал роду Анкрайтов столетия. И теперь он твой. Я не могу его принять. Можешь и должен. Позволь мне сделать хотя бы это. Если ты настаиваешь, благодарю. Пусть он хорошо тебе служит. Отправь этих призраков туда, откуда они явились. Так я и сделаю. Прощай. Бутыль рома, потом все запил вино. Старик побережье. Помет в чаще заблюдал, уже намазали сука, без синяков. Что, убийца, доволен с собой? Ты не из Нильфгаарда, правда? Пусть твой топор никогда не затупится. Я за тобой слежу. Сейчас, как же. В эту ночь его вдавил. Королева, ты позволишь отвлечь тебя на пару минут? Геральт, ну что ты? Я та же, что и раньше. Кроме титула ничего не изменилось. Как правиться? Ярлы тебе не ставят палки в колеса? Нет. И они верят в меня. Все, кроме Лугаса, конечно. Ты не пробовала с ним поговорить? Может, ты добьешься его расположения? Не знаю. Он должно быть еще упрямее, чем мой отец. Но я, конечно, буду пробовать. У меня к тебе непростая просьба. Я хочу просить тебя о помощи. Что случилось? Крах ведь говорил тебе о Цири, правда? Ты ее нашел? Пока нет, но я считаю в шаге от нее. Беда в том, что когда я ее найду, Дикая Охота сразу поймет, где мы находимся. Поэтому я хочу забрать Цири в Каэр-Морхен и там дать призракам бой. И поэтому мне нужны союзники. Я не могу сейчас покинуть острова. Но я дам тебе моего лучшего воина. Хьялмара. Думаешь, он согласится? О, наверняка. Да еще и обрадуется. Ты же его знаешь. Это точно. Спасибо.
Вам его помощь наверняка пригодится. Удачи! Приключения? Не знаю. Как оно, Геральт? Собираешься в очередной поход? Обязательно. Ледяной великан — это только начало. Впрочем, кое-кто уже поговаривает, будто он вовсе не был таким уж большим. А что с людьми Сундвика? Вы должны были им помочь вернуться домой и отстроить Урскар. Керрис все сделает. Вы с Цири одно время росли вместе? Да, она половину детства провела на островах и всегда держалась рядом со мной. Такая была замухрышка, но на коньках бегала лучше всех. Как-то раз я расквасил себе рожу об скалы, пытался ее обогнать. А потом вы заявили Краху, что собираетесь пожениться. Ты слышал об этом? Да, тогда нам было лет по 12. Отец ремнем выдрал из меня всю любовь. Вот бы взглянуть на нее, какая она сейчас. Дикая охота готовит нападение на Каэр Морхен. Мне нужна твоя помощь. Призраки у ворот ведьмачьей крепости? Ты друг моего рода, и я не могу тебе отказать. Тем более еще ни один Анкрайт не снискал славы в битве с такими врагами. Я выступаю немедленно. Спасибо, я не забуду этого. Учеников вернулись. Чушь горешь. Я-то издалека. Проверь, что соли у них нет. Я за чтобы тобой рак слежу. голосовать. Для друзей у нас есть сердце. А я говорил, для врагов. Фу, треска, как была верно не свежая. Поздно что-то зацвели, и пчел мало. Морозы были суровые, но с Пикероги треть горти не дожила до весны. Мы можем поговорить? Мы с Йен были на Хиндерсфьяле. О, и что вы узнали? Цири была в Лафотене. Она появилась там раненая, деревенские о ней позаботились. Но по ее следу шла дикая охота. Цири сумела сбежать, но жители деревни... Я все знаю. Я уже говорил с теми, кто выжил. Ну что же, хорошо, что Цири спаслась. Надеюсь, вы скоро ее найдете. Что друиды думают о новом владыке Скеллиге? В Анкрайтах течет хорошая кровь. Трудность в том, что Керрис — первая женщина на троне Скеллиге. Не все довольны? На Скеллиге 7 кланов, и каждый хотел бы, чтобы король происходил из их рода. Но Керрис справится. Она не так порывиста, как Хьялмар. Она думает и лишь потом действует. С таким советником, как Крах, она может оказаться доброй королевой. Ты стал иерофантом? Мои поздравления. Благодарю. Круг друидов Скеллиги избрал меня уже несколько лет назад. Как раз когда разгорелись давние споры между кланами. Значит, занимаешься политикой? Почему нет? Друиды веками странствуют между кланами и сдерживают эту бесконечную грызню. Забота о равновесии заключается не только в том, чтобы контролировать численность форелей в ручьях. По счастью, ярлы всегда ценили нас как советников. Мне интересно, что ты думаешь по поводу войны. Ну что же,
Я думаю, что МГР выбрал для войны неудачный момент. По-моему, трудно было выбрать лучшее время. Север разбит и в смятении. Север слаб, это факт. Но до меня дошли слухи, что и в самой империи дела идут неважно. Слишком много всего, чтобы начинать войну. Родовид — безумец, но способный безумец. Он такого шанса не упустит. Дикая охота скоро нападет на Каэр Морхен. Мне нужна твоя помощь. Дикая охота? Ты уверен? То есть ты нашел Цири? Я знаю, где ее искать. И знаю, что когда найду ее, всадники охоты сразу об этом узнают. Я понял. Я сейчас же начну сборы и отправлюсь в дорогу самое позднее завтра. Спасибо. Не за что. Я вырастил эту девушку и все еще в ответе за нее. Увидимся в Каэр Морхене. Бродячий убийца бестий и чудовищ. Так-так, Гера, убийца ледяного великана. Добро пожаловать в священную рощу. Покажи мне свои товары. Прощай. Поздно, что разу легенда ел лук. И почему? Расколдовать Уму было нелегко, но это удалось благодаря общим усилиям Йеннифер и всех ведьмаков. Оказалось, что самый отвратительный человек на свете — это вовсе не человек, а тот самый эльфский чародей, который сопровождал Цири во время ее бегства от дикой охоты. А Валак, под этим именем он был известен нашим героям, сообщил Геральту, что Цири находится в убежище на острове Туманов. Служу вечному огню! Чародеи, не люди. А для кого вы будете готовить костылёбу? Видите? Хочешь перепихнуть? В корчму к нормальным людям. Оставь! Знаешь, ты сейчас у всех на устах. Слава и О! деньги, да? Золтан! Да! Похоже, теперь и в Новиграде неспокойно. Что тебя здесь держит? Я хотел раскрутить собственное дело, только ничего из этого не вышло. Залез в долги, теперь вот приходится выплачивать. Хотел бы я все свалить на войну или на подлость людскую, но во всем виновата исключительно моя собственная глупость. Ну да не хочу я это размусолить. Я знаю, где Цири. Так что же мы здесь делаем? Поехали за ней! Я-то поеду, но для тебя у меня другое задание. Я хочу, чтобы ты отправился в Каэр Морхен. Я привезу Цири туда. Вскоре после этого по крепости ударит дикая охота, и тогда твой топор нам очень пригодится. Можешь рассчитывать на меня и на мой топор. Спасибо, увидимся на месте. Весемир, Эскель и Ламберт уже там. Хочешь перепихнуться? Видите морду? И ведь туда же пихается пыль. Лютик, у тебя есть минута? Для тебя всегда. Мне тут достался портрет иерарха Химмельфарта, и я очень хочу его куда-нибудь деть. Он тебе не нужен? Нужен, конечно. Это от тех художников-низушков? Ну да. Отлично. Повешу его в шалфее и розмарине. Может, с храмовой стражей станет проще договариваться. Я встретил Молли. Она передает тебе привет. Молли? Какая Молли? Которую ты обещал показать коллекцию мотыльков.
Да-да-да, что-то припоминаю. Коллекция мотыльков. Я ожидал от тебя больше изобретательности и старания. Молли нужно было не старание, а внимание. Это такая серенькая, средненькая девица. Но стоило мне улыбнуться, как она преображалась в вулкан страстей. Увидимся. Видите морду? И ведь туда Ты будешь отлично выглядеть. в корчму Нам к нормальным. А ты из какой деревни будешь? Из Вербицы. Это в Тимерии. И как догадался-то, что это городской корон? Русалкины сиськи! И что же случилось с этим целителем? Я шел себе, ковырял дела. Пожертвование. Эй, брыла! Что на магии занимается? Незнание не освобождает от ответственности. А что? У тебя есть минутка? Да. Чего ты хочешь? А что с Филиппой Эйльхарт? Есть какие-то новости? Только хорошие. А именно? После того, как Родовид выколол ей глаза, она исчезла. Я думал, вы были Были. Я сомневался, обращаться ли к тебе. Да, что там? Мне нужна помощь. О, тебе нужна моя помощь? Это даже интересно. Излагай. Я знаю, что скоро дикая охота нападет на Каэр Морхен. Я пытаюсь собрать все возможные силы и средства, чтобы дать ей бой. Дикая охота? Только не говори мне, что ты веришь в эти бредни. Это не бредни. Я убедился в этом довольно болезненным образом, на собственной шкуре. Воин из меня никакой. А Каэр Морхен за пределами моей сферы влияния. С другой стороны, если бы не ты, я бы не вернул казны. Послушай, договоримся так. Я тебе отвалю кошель потуже, добавлю еще кое-что от себя, и мы в расчете. Идет? Идет. Спасибо. А я всего одну и пил. Сидел бы. Мы кровью заплатим за свободную Тимерию. А правда, что ты когда-то королей убивал? Ты меня достал, Седой. Ведьмак ведь не может оспой заразить, а? Геральт из Ривии, живой и здоровый. Мне нужна твоя помощь в Каэр Морхене. Я хочу привести туда Цири, а за ней должна появиться дикая охота. Ты не отвернулся от меня, когда я был в беде. И я отплачу тебе тем же. Благодарю. В бою, который нас ждет, твои умения могут оказаться незаменимыми. Я подумаю, брать ли с собой Бьянку. В любом случае, до встречи в Каэр Морхене. За речку-то надо повнимательней. Не может оспой заразить, а? Мы
кровью заплатим за свободную Тимерию. Смерть!